Здравствуйте, мои хорошие, здравствуйте. Ну что, давайте сегодня сделаем раскладик. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает, да? Кому нужны личные расклады, мой номер телефона 8 913 123 36 22. Кому нужны ритуалы, чистки, защиты, делаю ритуалы по привлечению мужчины, мужской энергии в вашу жизнь, тоже все это делаю. Если желаете, пожалуйста, обращайтесь по номеру моего телефона в WhatsApp, либо, либо голосовым пишите, отправляйте, либо пишите. Хорошо, потому что звонить не надо. Я работаю много, из-за этого мне как бы звонки мешают, да. Ну что, начнем. Освободила место специально для работы. Свечи все у меня заговоренные. На любовь, на счастье. Так что поработаем. Что у вас гремит, мои хорошие? Что же гремит у вас? Гремит. Гремит. Мгм. Так, на дне колоды двойка мечей. Здесь два мужчины. Уже есть конкуренция у вас, гремит. По крайней мере, между собой у них спор идет, кому вы достанетесь. Так что вот это у вас гремит. На пороге стучит, стучит, стучит. Что же у вас стучит? Стучит. Стучит. Ну и само собой, если будут похожие, ну, одни и те же карты, это уже, значит, не просто так. Значит, высшие силы показывают, еще раз указывают, что вот-вот что-то произойдет, да? Так что как-то так. Так, дно колоды. Пятерка жезлов, карта борьбы, карта отстаивания своих интересов, карта конкурентной борьбы. То же самое. Может быть, в работе, в любви, может быть, кто-то за вас будет бороться. Или, либо вы за кого-то будете бороться, мои хорошие. Так, это вот сюда положим. Так, ладно. На пороге стоит. Что у вас на пороге стоит? Это отдаленное будущее, это чуть ближе, это уже на пороге стоит, но еще нет. Ну, такое поближе будущее. На пороге стоит. Так, ну на пороге стоит, во-первых, у вас какое-то все ожидание, вроде уже на пороге, и все никак не наступает. Какое-то ожидание, понимаете? Вроде вот-вот-вот должно уже случиться, и семерка пентаклевая, это карта ожидания плодов, да, после сделанного какого-то труда, вложения, да, вложения денег, вложения любви своей, да, вложения чего-то. Это на пороге стоит у вас. Вот. Но пока что не наступило. Понимаете, вот что. Дело в том, что на пороге стоит, но никак не наступает. Вот. Так, дверь, что у нас открывает? Взяла 78 дверей сегодня специально. Что дверь вам открывает? Что дверь открывает? Что или кто вам дверь открывает? Ух ты, там король жезловый. Прям. Рвется мужчина к вам какой-то. Прям рвется. Опять пятерка жезлов. И здесь вот пятерка жезлов. С любовью, туз кубков. Ну, раз вижу, значит, надо говорить. Карты летят с подарками. С исполнением каких-то желаний. Так. Дверь открывает.
Ой, на дне колоды двоечка кубков. Дверь вам открывает любовь, мои хорошие. Двойка кубков, любовь, взаимная любовь. Когда, ну, две половинки одного целого встречаются и чувствуют, что вот, ну, люди очень похожи, да, друг на друга. И готовы, ну, взаимообмен. Здесь, видите, у одного подарок и у второго подарок. Каждый друг другу отдает то, что каждый ждет, да, так скажем. Вот. Здесь девочка и мальчик, двоечка кубков. И девочка дарит подарок, да, и мальчик дарит подарок. Это очень хорошо, это правильный взаимообмен и энергии, и всего. Потому что, знаете, как приятно, да, когда мужчина получает подарок, да, мужчине же тоже очень приятно получать подарки, какой-то, знаете, ну как вам сказать, участие, да, что вот я вот хочу тебе подарить, вот, да даже не то, что вы там деньгами или даже подарком, просто подарок может в виде быть там, я не знаю, сделать хороший массаж мужчине, я не знаю, поухаживать за его красивыми руками, чтобы они стали еще красивее, там, ну, бывает же разное, это вложение, да, в мужчину, вот. И это хорошо. И здесь как раз у вас такое происходит. Это же на всех уровнях, от самого маленького до самого большого. И у вас это будет взаимообмен такой общий, да, что он вам, да, а вы ему. И не так, что вот я тебе дала, ты тоже, значит, должен мне дать. Нет. Здесь именно идет желание друг другу, ну, как бы сделать приятно, сделать хорошо. Вот как-то так. Именно так. Ух ты. Нулевой аркан, обнуление у вас уже на пороге стоит, наступает, прямо на порог вступает обнуление. Обнуление какой-то ситуации, либо просто жизнь начинается у вас с чистого листа после какой-то, может быть, трансформации, прошли вы что-то, да, какие-то уроки поняли, осознали и решили, ну, начать жить по новой, да, так скажем. Так, на порог вступает, что у вас? На порог вступает. Плохо видать, конечно, девочки мои хорошие, но я так маленечко. Я потом все равно буду это все сдвигать, и вам будет лучше. Вам будет лучше. Так, на порог вступает. Во-первых, вы у меня здесь королева жезловая, женщина, которая, ну, с волшебной палочкой в руках, у которой все, ну, это многие женщины знака не только, ну, вот это у нас Овен, Лев, Стрелец, да, но и многие, кто рожден в год дракона, в год дракона, мои хорошие. Вот это вот именно вот здесь на это указано, что вот посмотрите, кто рожден в год дракона, если не знаете, посчитайте, хорошо, в год дракона рожденные, вот это прямо для вас, мои хорошие, понятно? Вот, кто рожден в год дракона. Ну, это 46 плюс 12, 58, минус 12, это получается 34, да, ну вот, и еще если минус 12, то это 22, 22, 34, 46, 58 лет. Вот такой возраст должен быть, кто рожденный в год дракона, мои хорошие. Вот. Это для вас в особенности. Вы будете на порог вам вступает, вот вы королева жезловая, и будете прям править балом, да? Так, ну давайте смотреть, что у вас стучит. Точнее, гремит, мои хорошие, гремит, извините, гремит. Гремит очень, все очень интересное гремит у вас. Ой, ну тут опять любовная история, само собой. Как без нее? Ну, без нее никак. И любовная история прям-таки гремит и гремит давно, видимо. Тут у нас что? Пятерка кубков. Женщина, которая уже разуверилась во всех чувствах, 5 кубков, да, в прошлом, оглядывается назад в прошлое и уже, ну, отпускает какое-то прошлое. Шестерка кубков, пятерка кубков. Шестерка кубков вообще эта карта тоже как бы кармическая, да.
а, именно в любви недостаток был. Кто-то не додал любви кому-то. Именно вот это тоже кармическая карта, да, карта недостатка любви, эмоций, чувств, да, вот в кубках. Вот. И вы последние выливаете тут кубки по пятерке кубков, вы уже не верите, вы свои кубки вылили и не хотите больше отдавать свою любовь. Вот это у вас как бы гремит, но все-таки дело в том, что резко у вас тут наступит то, что вы все равно будете любимы и любить, потому что выходит сразу же, сейчас я вам покажу, после этого, когда вы отпустите полностью что-то, да, к вам приходит, может быть, вы старое что-то отпустите, да, в кого-то, может, вкладывались в прошлом и, ну, вас не оценили, да, но все-таки к вам приходит, гремит любовь. Причем, ну, взаимная любовь, потому что здесь выходит король и королева кубковые, да, вот, которые, ну, будут парой, будут парой. Мужчина будет, конечно, вас очень сильно любить, так же, как и вы его. И еще здесь идет восьмерка пентаклевая, но эта карта в этой интерпретации выходит, что работа над отношениями двоих людей. Понимаете? 8 пентакликов и король и королева кубковая. Вот это у вас гремит. И, ну, и вы сможете отпустить, в конце концов, какое-то свое прошлое, где вы очень сильно были разочарованы. Вот. Ну, а гремит у вас любовь, причем взаимная, и где мужчина будет вкладываться в вас. Даже, может быть, и пентаклями тоже, потому что здесь все-таки пентакли, да. Ну и в то же время работать будете оба над отношениями, потому что над любыми отношениями надо работать. Если над ними не работать, то, конечно же, они рухнут. Один, если работает, да, а второй там куда-то только получает. Ну, кому-то, ну, кто-то устанет и перестанет работать над отношениями, да, и тоже как бы уйдет. Вот. Но здесь, конечно же, еще именно два партнера, два мужчины здесь есть у вас. И вот вы, может быть, прошлого никак не можете отпустить до сих пор, да, обиды какие-то, может быть, держите. И здесь вот эти два партнера у вас как бы в голове. Вот. Один из них будет любимый и любящий. Вот это у вас гремит, мои хорошие. Так, что же у вас стучит? Ух ты, карты летят. Так и знала, будет эта карта. Стучит. Стучит. Ну, во-первых, вы когда-то долгое время были у меня закрыты от духовности. Вы не понимали, что такое духовность, как идти в духовность, и нужна ли вообще эта духовность, и что это такое, для чего она нужна, да, как говорится, это духовность. Кто придумал это слово, как говорится, да, духовность. Вот. Ну, долгое время вы не понимали, ну, до тех пор, пока высшие силы вам немного, вам приоткрыли глаза. То есть иерофант выходит, двойка мечей. Двойка мечей – карта закрытия и непонимание, что такое духовность. Духовность вот здесь, потому что иерофант выходит, да. Вот. И вы всегда были на выборе на каком-то, да, что такое духовность или материальность, да, вы никак не могли понять, к чему это все, да. Вот. А к тому, чтобы была золотая середина, чтобы человек, ну, как бы понял. И вот это у вас, мои хорошие, стучит. Вы осознаете, да, что такое духовность, что такое материальность, что надо идти не только, ну, баланс должен быть, не только там материализм, да, страдать, а материя – это все материя, руки, ноги, воздух, я не знаю, атомы, молекулы, все это, все материя, все материально в этом мире под Луной, это все материально, а духовность – это чуть-чуть другое, это душа, ваша душа в первую очередь. Вот, и вы найдете баланс. Шестерка пентаклевая, карта баланса, карта брать и отдавать. Ну и карта еще тут смерти, карта трансформации конкретной. Вы полностью уйдете от старого формата, понимания, что такое духовность, что такое материальность, и уже осознаете вообще в полной мере, как надо правильно и выстраивать и отношения с мужчиной, во-первых, в балансе, да, вот.
И осознание того, что в балансе надо жить еще и в духовном, да, и в материальном смысле. Вот, потому что баланс должен быть, ну, во всем, да, и с детьми, и с родителями, и со всеми надо стараться научиться быть в балансе. Вот, так скажем. У вас, вы это осознаете, узнаете, поймете. Вот, что это у вас тут стучит. Так. На пороге у вас что стоит? На пороге стоит. Ух ты, на пороге тут стоит у вас, конечно же, очень интересно. Карты, конечно, сегодня говорят. На пороге стоит, мои хорошие, отшельничество и королева жезловая. Отшельник, вы наберетесь этой мудрости, да, осознаете, поймете все у меня, мои хорошие, да. И после этого становитесь у меня королевами жезловыми, которые, ну, с волшебной палочкой в руках. И в то же время жезловая королева – это ведущая женщина, ведьма практически, да. Ну, не все тут у меня, конечно, ведьмы на канале, да, но интуиция проснется и, конечно же, энергии. Много энергии будет на действие, потому что какое-то долгое время вы тут отсутствовали, так скажем, в реальном мире, были в отшельнике, искали свой путь, свою осознанность именно. А у каждого она своя осознанность, в миру своей воспитанности, так скажем. Каждому своя осознанность приходит, да. Ну, не то, что там глубже или еще что-то. Она у всех разная, да, это правда. Потому что у всех своя правда, да. Вот. Истина только одна, и только ее высшие силы Бог знает, да. Но вы придете к какой-то своей осознанности, да, к своему пути. И это уже хорошо, да. Вот вы поймете, и здесь еще на иерофант ложится, вас высшие силы ведут к этой осознанности, да. И вы будете как бы уже понимать, да, что, к чему и как. Это у вас уже на пороге стоит. Нет, это дверь открывает у нас, да, дверь открывает, и после этого, конечно, у вас идут какие-то обучения. Ну, по-новому вы будете любить, потому что паш кубков это что-то новое, да, и по-новому вы будете учиться любить по-новому, да. Ну и по двойке жезлов, само собой. Мои хорошие, если мужчины смотрят здесь, потому что есть у меня такие мои хорошие, да, мужчины, вы переворачиваете на себя. Вот. Какое-то время вы осознали, что, может быть, хватит, да, по жезлам-то скакать, да, вот мужчина, если король, допустим, жезлов, да, вы осознаете, что в этом нет такого удовольствия, вот эти механические движения, они ни к чему не приводят, да, потому что все-таки хочется духовного какого-то наполнения, и с женщиной найти какие-то, как вам сказать, взаимопонимание полное, так скажем. Таких женщин, много женщин, с которыми можно, ну, заниматься сексом, да. Мало таких, с которыми можно о чем-то поговорить, да, и душу свою открыть, понимаете? Таких мало, конечно же. Вот. Но все-таки вы научитесь любить, будете учиться. Паш кубков – это учеба. И двойка жезлов, конечно, взгляд в прошлое, осознание своего прошлого и сравнение с будущим, да, с настоящим. Вот. Ну и у вас, мои хорошие, то же самое. Взгляд в прошлое, какой вы были раньше, да, в первую очередь, все равно я от женского лица говорю, потому что большинство у меня тут моих хороших девочек. Вот. И, конечно, осознание, какая я была раньше, да, способная там, я не знаю, на безрассудство, да, и какая сейчас уже стала более духовная, да, более духовно наполненная. И, конечно же, у нас здесь выходит нулевой аркан шут. Здесь я не могу интерпретировать его как шут-дурак, нет. Здесь именно выход в новое, да, во что-то новое, потому что, ну, вы отшельником, вы поумнели, помудрили, какой же тут дурак? Нет, конечно, мои хорошие, нет. Вы были в отшельничестве, вы многое познали, поняли, осознали, и просто сейчас идете готовы в новое. Вот, и на трансформацию, на карту это все ложится, говорит о том, что вы прошли свои уроки, вы прошли свою трансформацию и готовы уже пойти в новое. В новое, ну, это вот новое, как вот говорят, пойти в новое. Что это такое новое? Где это новое, да, как говорится?
В новое это можно будет работать на той же старой работе, общаться с теми же людьми, все то же самое, но взгляд у вас будет на все это уже другой, с другой стороны, понимаете? Вы уже все по-другому будете оценивать, вы будете по-другому уже это все интерпретировать, понимать, осознавать. Все будет по-другому у вас. Вы перестанете, может быть, кого-то там обвинять в чем-то. Вы духовность свою как бы прокачаете, да, так скажем. И уже будете легче относиться к этой жизни. Вот. Ладно, что вам дверь открывает? Дверь вам открывает рыцарь жезловый, а вы тут у меня королева мечей. Все понятно. Дверь вам открывает, конечно же, мужчина, рыцарь жезловый. Так, это третья у меня была колода. Да, правильно, это я уже проговорила. Ожидание какое-то. Вроде уже, да, вот знаете, что я еще хотела сказать? Помните про семерочку пентаклей, про ожидание чего-то, что вроде вот-вот должно уже наступить и никак не наступает, да? И вот уже нулевой аркан, уже пора бы в новое пойти, и никак это новое не наступает. Оно и не наступит. Надо сейчас жить этим новым, понимаете, взгляды поменяйте на жизнь, и это уже новое. Вы уже по-другому будете в себя в этом пространстве ощущать. Это и есть новое, понимаете, не надо ничего ждать. Не дождетесь, понимаете? Все от вас зависит, ждать не надо, вы должны поменяться и по-другому уже смотреть на этот мир, да? А не кто-то должен вам мир этот поменять, никто его не поменяет, понятно? Вот, вы сами должны поменяться, и тогда весь мир вокруг вас поменяется, вот, взгляды ваши поменяются. А ждать, когда там что-то изменится, кто-то там что-то придет, и, как говорится, песню вспомнила, в голубом вертолете, да, про эскимо. Ой, не помню сейчас, как она там. И бесплатно покажет кино. Ну, если есть такие еще советских времен, то знают этот мультик и эту песню. И бесплатно подарит кино. Вот. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Там. Ладно. В общем, что у вас тут эта дверь открывает? Дверь открывает какой-то рыцарь жезловый. Вот. Ну, конечно же, это мужчина. Скорее всего, мужчина ложится, конечно же, он на карту отшельника. Мужчина прошел свои уроки, мужчина побыл в отшельнике, да. Вы от него закрывались, вы вылили кубки, здесь все, любовь, все вылили, все. Вот так от него открестились, в общем, да. Либо просто вы открестились от любви и уже никого уже не пускаете, никому не верите и не доверяете. Вот. Здесь мужчина какой-то к вам идет, мудрый мужчина, прошел какие-то уроки свои, в отшельника вышел, побыл в отшельнике долгое время, скорее всего, он какой-то путь свой искал, какой-то свет искал. Вот здесь фонарь, видите? Какие-то знания пытался познать, и вот с этим фонарем вот он в ночи, представляете, в темноте, ну, знания познавать, это же не просто так, да, они пришли тебе тут и все осветили, вот это вот в потемках надо высветить, выбрать нужное, понимаете? Вот им этот мужчина, он в потемках нужное брал, да, так скажем. А может, и вы ему это подсказки какие-то давали. Не удивлюсь, потому что королева жезловая, такая интуитка, она, может быть, даже, она рядом ложится с отшельником. И она, может быть, ему давала какие-то подсказки, чтобы он как-то, ну, немного тут свет в конце тоннеля увидел, так скажем. Ну и, в общем, он тут, конечно же, рыцарь этот жезловый, да, без страха и упрека будет к вам как-то пробираться. Но будет пробираться он не сам лично, физически, а все-таки посредством каких-то сообщений, смс-сообщений, потому что здесь птиц просто прорва, видите? А это говорит о том, что много будет интернет-общения, да, мои хорошие, нашего пресловутого интернет-общения, да, многие уже, наверное, все позаблокировали, сказали, никакого интернет-общения нет, только не интернет-общение, да, как говорится. Но, к сожалению, тут указано, что все-таки, к сожалению, интернет-общение, вот
больше начнется с каких-то переписок, с общения, вот с этого всего начнется у вас вот это общение. Вы, конечно, тут королева мечей, вам это общение никуда как бы не нужно, но как-то к миру вы придете, потому что карта мира об этом и говорит к новому чему-то, к рождению нового. Ну и здесь также говорит, что мужчина будет учиться любить, да, вот паш кубков, да, и здесь карта мир, ну тут еще рождение ребенка, да, но в первую очередь рождение чего-то нового здесь, да, у вас. Причем об этом, может быть, вам даже и сны снились, и вы мечтали об этом, да, вот тут семерочка кубков, да, это карта мечтаний. Вот дверь вам открывает рыцарь жезлов посредством общения будет с вами общаться, мои хорошие. Да, ну и туз мечей, в конце концов, все-таки какое-то решение, все-таки мужчина этот примет, потому что, ну, тоже он прошел трансформацию, он долго работал над этим. Восьмерка пентаклевая, карта смерти, шут, это нулевой аркан, да, обнулился, и туз мечей принял какое-то резкое решение, потому что туз мечей это всегда принятие какого-то резкого решения, и плюс даже именно слово такое нужное, да. Ну и тут оно еще, во-первых, идет где-то откуда-то, да, с небес, от высших сил. Что-то, может быть, ему какая-то будет подсказка от высших сил нужная, какая-то весть ему придет. Может быть, во сне, потому что карта тут у нас идет сновидений. Может быть, ему во сне что-то, как высшие силы дадут, и вот он тут нарисуется у вас. Это у вас на пороге стоит. На пороге нарисуется мужчина, рыцарь жезловый. Но не смотрите на статус, что он рыцарь, причем жезловый, да, как многие говорят, ох, он там с жезлом наперевес опять. Нет, нет. Здесь он из отшельника выходит. Нет, здесь мужчина уже прошел стадии многие, мудрости набрался, он уже это. И здесь он трансформацию прошел, понимаете, он обнулился полностью, да, и высшие силы уже готовы предоставить ему этот шанс. Туз мечей говорит об этом. Вот. Как-то так. И, конечно же, двойка кубков об этом говорит, что он... тут еще один отшельник. Сейчас, вот на это дверь открывает. Вот помните, я говорила, что вот он отшельник, да? Вот он опять этот отшельник. И вот видите, от чего он отказывается? Что у нас здесь? 3 женщины. Видите, как он от них отказывается? Ой, не-не-не, не надо. И ничего вы мне не давайте даже, и не дарите, и не надо мне ваших подарков, ничего не надо. Хочу одну единственную любимую. Вот она. Вот та, которая мне подарит, ну, настоящую любовь, настоящие чувства. Ну, а вы тут у меня, конечно же, королева мечей. Очень такая в спящем режиме. Женщина в спящем режиме. Да, а он устал в клетке сидеть, понимаете? Устал вот так. Клетка, кстати, открыта, можно же лететь, как говорится, нестись, да? Но тут 2 какие-то вороны сидят вокруг него и прямо смотрят. Не дай бог, он только мечтает, а вот раз ворона и 2 ворона. И вот каждая из них за ним следит в оба глаза. 4 глаза за ним наблюдают. Вот. Ну, как-то все равно он сможет, ну, по крайней мере, пока начнется это все-таки с переписок. Ну, птицы, видите, а конь стоит. Это вот как рыцарь Пентаклевый, самая медленная карта в колоде. А здесь рыцарь жезловый у нас, да? Но конь стоит, как у рыцаря Пентаклевого, видите? Только смс-общение. Ну, посредством общения, посредством интернета. Вот. Давайте теперь посмотрим, что у вас на порог вступает, мои хорошие. Ну, то, что вы королева тут жезловая, у меня это я уже рассказывала, мои хорошие, да? О, чему-то научитесь. Ну, ладно. Если понадобится, я подгляну. Если нет, то значит так посмотрим. Ну, тут все. Даже больше подглядывать не буду, потому что, ну, здесь все прекрасно выходит. Ну, что тут выходит, мои хорошие? Тройка пентаклевая, да? Возможно, даже здесь по тройке пентаклевой, не для всех, конечно, это все проиграется, но мужчина, вот этот вот, который вышел из отшельника, рыцарь жезловый, что-то, какой-то коннект вам предложит. Тройка пентаклевая, карта, во-первых, коннекта, карта общего какого-то направления дела, понятно?
чем-то вместе заняться, к чему-то вместе идти, понимаете, видите, ну, творчество, чем-то, каким-то творчеством вместе заниматься. Вот такое предложение может быть вот от этого рыцаря жезлового. Это у вас, мои хорошие, на пороге уже стоит. Дело в том, что вы у меня здесь мечевая женщина, она, ну, логично умеет думать, само собой, у нее и интуиция, и все-все-все развито. Причем она ложится здесь на королеву жезловую, вы королева жезловая и мечевая, вы королева кубковая, кстати, здесь у меня вышли, да, вот. И вы здесь много думаете и выбираете. Двойка пентаклей, карта выбора, карта какого-то баланса, конечно же, да. Но карты говорят, что вам, что бы вы ни выбрали, вы в любом случае будете победительницей. Понятно? И, кстати, мир тут будет на вашей стороне. Карта мир и карта победителя, победительница. Здесь женщина-победительница конкретно показана. Именно женщина. Карта же, вот говорят конкретно, женщина будет победительницей. Понимаете? Именно женщина. Не просто так же вот карты я вытаскиваю, да, и вот ложится именно вот женщина-победительница. Вы будете победительницей, вы будете выбирать, принимать это предложение или нет. Понятно? И в вас мудрости, ну, тут, конечно, вагон и маленькая тележка, верховная жрица. Это ж не просто так, да? Королева жезлова. Я же говорила, что здесь многие с такой прокачанной интуицией, столько знаний уже за плечами. Видите, сколько книг перечитанных, да? Может быть, переслушанных, перечитанных через интернет или еще что-то. Но знаний вы получили много. Может быть, род вам какие-то передал знания через сон, через вселенную. По-всякому бывает. Инсайты приходят, чувствуешь, вот так, так, правильно, да? Понимаете, здесь вот вы в балансе между светлыми силами, да, и темными силами. И вот вы посередочке. Вы научились, ну, балансировать правильно, понимаете? Но здесь карта, конечно, идет сна, да, сновидений. Может быть, даже через сон много какая-то, ну, информация вам, какая-то мудрость приходила, да. Вот. Двойка кубков здесь выходит, да, на заключительную карту выходит двойка кубков, и это будет ваша победа. Помните, я говорила, что именно женщина победительница. А почему именно женщина? Потому что вот она, королева жезловая, вся в красном женщина, женщина-победительница. И она за что воюет здесь? Она же не воюет, что-то сделать с мужчиной. Она воюет, да, правильно, мои хорошие. Она воюет за любовь. Двойка кубковая у нас уже выходила, по-моему, да, на сигнификацию. Да, где-то выходила двойка кубков. Вот она, господи, вот она, да, дверь открывает, двойка кубковая. И здесь тоже опять двойка кубковая. Вы за что боролись? За любовь, за взаимную любовь, да? И вы в этом одержите победу, мои хорошие. Вот что у вас уже на пороге стоит. Вот так, вот так. И вот вы у меня здесь такая красавица. Вам совет от Монары. Хочу от Монары все-таки еще сделать вам совет на сегодня. Так, что вам Монара хочет? Просто так, карты. Вселенная, высшие силы. Что вам хотят посоветовать? 3 старших аркана. Что вам хотят посоветовать? Ну, я тут, как вам сказать, вы маг, во-первых. И еще вы управляете этим мужчиной, понимаете? Ну, такая карта, я не буду ее показывать. Вот. И вы только способны, ну, подчинить его. Подчинить способны только его вы. И карта влюбленные также говорит о том, что вы пара, да? Вот. Но она ложится у нас на карту победителя, победительницы. Да, ваша душа была изранена. Может быть, какими-то прошлыми отношениями, да. У кого-то, может быть, вот возвращенец, может быть, который осознает что-то, да. У кого-то в прошлом были тяжелые отношения, где мужчина вас не понял и
э, унизил, не то чтобы унизил, ну, абьюзил, так скажем, который пользовался вами, да. Вот. И здесь, конечно же, еще говорят о том, что ваш мужчина сейчас, уже третья карта отшельника говорит, вот этот ваш мужчина, отшельник, к вам идет. Да. И он в вашей власти, вот только вы его способны починить. Видите, отвертка здесь, да, и вы способны его починить. Он как робот сейчас. Он как робот. Понимаете? Такой страшный робот. Динозавр какой-то древний. И только вы способны починить его. Починить душу его, починить сердце его, да, починить его мозг. Потому что мозг это тот же инструмент, да. Вот. Такой вам совет. Теперь совет вам от Вселенной. От высших сил. От ангелов-хранителей и, конечно, от предков рода. Так, Вселенная вам советует. Истинная картина мира, энергия плеяд, глобальное видение. И тогда будут появляться новые идеи. Мои хорошие, зашоренность нам не нужна. Глобально видим всю Вселенную, ощущаем себя частью этой Вселенной. Вселенная вас, и вы часть Вселенной, понятно? Вот это глобальное видение поможет вам, да? Вот эта энергия истинная вам поможет, когда вы полностью расслабляетесь и чувствуете, да, как вся энергия всей Вселенной через вас проходит, потому что вы тоже энергия. Если на энергетический уровень вас раскидать, так скажем, да, вы просто чистая энергия, ну, душа только она, конечно, вечна. А остальное, вся энергия, она трансформируется, да, вот. И если хотите обновить свою энергию, да, повысить свою энергию, надо это ощущать и чувствовать. Ну, это и медитации помогают, тут многое. Ну и, в общем, тогда будет приходить вот эта энергия и чистая осознанность, как вам сказать, чистое знание, да, космоса, да. Сейчас скажу. Ну, душа – это чистое знание, да. Пуруша, кто знает, да, я уже рассказывала, да, вот это осознанное, вот эта истина будет к вам приходить, через когда вы будете пропускать через себя все эти энергии, понятно? Вот. Питаться будете знаниями, кушать, так скажем, через пространство и время. Вот, что вам такие будут приходить тогда новые идеи, подсказки вам всякие разные. Так, ну, высшие силы говорят вам, найти свое место надо вам какое-то, место. Наша любовь направляет тебя по пути. Ну, а любовь это и есть Бог, так скажем, истинная любовь. Чтобы найти свое место в мире и обрести духовное и материальное благополучие. Я сегодня говорила про духовное и материальное, баланс должен быть. Повторяюсь, ну, через расклад как минимум. Так, ангелы-хранители говорят вам, наслаждайся жизнью. Наслаждайтесь, мои хорошие. Именно вот духовно наслаждайтесь жизнью, да. Твое самолюбие гонит тебя вперед. Да, вот это вот, сейчас скажу, амбиции. Амбиции, да, они гонят. Да я там лучше буду, да я там вот, да. Много таких людей, которые благодаря своим амбициям достигают, ну, хороших вершин. Много таких людей, когда они там, ах, он меня бросил, да я там из-за него там, да я сейчас, да я ему докажу, да, да, он еще 1000 раз пожалеет, да приползет, да, мои хорошие. Да, вот это самолюбие и называется, гонит вас вперед. А в то время как вашей душе всего лишь хочется наслаждаться жизнью. А когда вы научитесь наслаждаться жизнью, к вам она, Вселенная, она же изобильна, оно и так все придет. Все, что нужно именно, а не то, что вы хотите. Все, что нужно душе, в первую очередь. Все, что нужно вам истинной душе, вы настоящая, это вы душа. Вот и придет то, что нужно. А то, что не нужно, оно отсеется. Понятно? Вот. Ну и предки рода говорят вам, будь честен с собой. Всегда будь честен с самим собой, когда сталкиваешься с трудностями в жизни. Вот.
не надо перекладывать ответственность на кого-то другого. Загляните в себе душу и скажите, а где я был неправ? Так бывает, мои хорошие. Иногда кажется, да вот из-за этого, из-за этого, из-за этого. Ну, только не из-за себя. Нет, мы часто тоже бываем неправыми. Ну, надо иногда быть честным самим собой и заглянуть в себя и признать где-то свою неправоту. Тем самым вы и карму свою улучшите, и вам легче будет жить, когда вы сами себя простите, когда вы осознаете свою правоту, и потом еще за это себя простите, вам легче станет после этого жить, мои хорошие. Ну, на этом заканчиваю я расклад сегодняшний. Гремит, стучит. Надеюсь, я смогла вам помочь. Вот, досмотрите до конца, пожалуйста. Ну и обращайтесь, мои хорошие. Кто уже устал ждать любимого, бывает такое. Я делаю ритуалы на привлечение. Все у меня идет через высший план, через высшие энергии работаю. На привлечение любимого, ну, привлечение мужчины, во-первых. А любимым он станет потом, когда, ну, когда вы прочувствуете друг друга, да, познаете друг друга, увидите друг в друге, ну, божественное начало, да, это важно. И, конечно же, если желаете, можно будет сделать. Обращайтесь, я помогаю. Делаю ритуалы, работаю с высшими энергиями и помогаю. Но не только я, разные делаю. Стараюсь людям помогать, спасать, вытаскивать из разных передряг, потому что если не будет таких, как мы, как говорится, то, ну, темные силы, да, кто работает с темными энергиями, да, с низшими энергиями, конечно же, они будут больше и больше, да, заполонять этот мир. Он и так уже заполонен очень сильно войнами и всем на свете, где различные люди, которые стремятся только к власти, вот этой материи дьявольской, только к этому, к сожалению, ну, это ни к чему хорошему не приведет. Их потом все равно направят, как говорится, да, всех вылечат. И их вылечат те, кто именно вот у самой верхушки айсберг власти. Это может же быть со всех стран, не только же там, только Запад один виноват. Нет, нет, там много людей виновных. Я сейчас не буду это ничего говорить, но в каждой стране есть люди, которые вообще еще совсем неосознанные и вообще не понимают, к чему это все идет, как говорится. Все эти войны к хорошему не идут. Но я уже знаю, война проиграна, темных сил. Как бы они ни старались, война уже проиграна у них. Так что все будет хорошо, не переживайте. Кто смотрит меня, мои хорошие, у кого люди сейчас на войне, в боевых действиях, да, в самой клоаке в этой, я энергетически посылаю и посылала всегда, перед сном всегда молюсь, очень сильно переживаю и, конечно же, молюсь за них, чтобы у них все было хорошо. Высшие силы прошу, энергии прошу, передаю туда, для того, чтобы они вернулись все живыми, мои хорошие. Вот. Пишите в комментариях, кстати, хотела сказать, пишите в комментариях, у кого воюют сейчас, да, в горячих точках. Я буду ставить свечки, буду молиться, буду, ну, делать ритуал, чтобы все вернулись домой живыми и здоровыми. Кстати, у меня уже были такие люди, я молилась, вернулись, все нормально было. Так что, если что хотите, я тоже буду молиться, чтобы вернулись ваши близкие и родные люди домой. Потому что это очень, конечно, страшно. Без вины пострадать, когда просто, ну, вот обязанности, да, выполняют люди, да, приказы.
На кого потом эту вину, да, как говорится, переводить? Кто виновен во всем этом, да? Ну, это, конечно, очень далеко и очень высоко. А вот кто именно воюет и страдает больше всего, как говорится. Я буду молиться. Пишите имена. Каждого напишу на листочек и за каждого буду молиться. Делаю все это специально, чтобы все у них было хорошо, чтобы они вернулись. Ну, на этом я заканчиваю. Пишите, мои хорошие. Ну и также я смотрю, проглядываю. У меня тоже обращаются женщины, многие обращаются. Вернется ли, не вернется ли, призвали. Я проглядываю, смотрю, конечно. Говорю всегда правду, но потом, конечно же, ну, мы делаем ритуалы, молим, отмаливаем. Обращайтесь, чтобы вернулись все живыми, здоровыми, счастливыми. Всего хорошего, до свидания.